У нас сегодня воскресенье. Я стою сейчас на станции метро Астрит. Это станция вокзала. И вот посмотрите, контроль на линии. Видимо, в связи с праздниками. Много приезжих. Много приезжих равно много безбилетников. Поэтому, видите, не дремлют. Потому что в Брюсселе в воскресенье точно прям, как нам говорили, когда мы были, что там вообще нет контроля. А здесь, в общем, за штрафами здесь не шутят. Сразу же проверяют, сразу же выписывают штраф. Если не заплатил, там в течение какого-то срока, я не помню, пеня. Потом, если опять не заплатил, опять в двойном размере. Ну, короче, пеня, по-моему, первая 100 с чем-то, а потом 300 с чем-то. Ну, как-то так. В общем, с тебя не слезут, пока ты не оплатишь, и это суммы такие существенные. Поэтому вот у нас в группе, конечно, предупреждают, что до той-то линии там проверка на той. Ну, как по мне, это такое очень сомнительное дело. Надо что-то придумать, в смысле купить какие-то проездные, потому что это серьезные вещи на самом деле. Так, я проходила мимо Макдональдса и думаю, почему бы не взять Марку сегодня воскресенье и порадовать его. Вот так вот. Взяла заказ. Людей, конечно, море. Это район ЖД вокзала. Понятное дело, что это ближайший Макдональдс, поэтому здесь всегда многолюдно. Все, я взяла, теперь быстренько домой, чтобы не совсем остыло. А здесь на опере красота. И тоже ярмарка. Карусели, посмотрите. Смотрите, какая красота. Вообще не понимаю, у нас вообще не получается куда-то выбраться. Ну ладно, еще целый месяц впереди. Чего это я вдруг расстраиваюсь? По такой погоде тоже, я вам скажу. Смотрите, как там красиво. Нужно в будний день будет приехать вечером. Так, я еду домой. Так, моя пятерка. Вот, 4 минуты. Отлично. Пока спущусь. Замечательно. Ой, колу хоть бы не разлить. Такого еще, когда берешь тэк-эвэй. Если телепаешь, то обязательно потом все бургеры в этой коле. Картошка тоже. Странно, как-то на перроне совсем другое расписание. На перроне 7 минут. Ну, такое, конечно. Кто худи. Вот. Марк заказал только что себе худи. Это на замке, не пойму, ли это типа толстовки? Нет, это толстовка. А, это толстовки. В общем, тебе все нравится, что так не у людей, да, было? Почему? Ну, вот это тебе будет на Рождество. Под елочку. Может, как раз таки к тому времени придет. Так, показываю, чем я здесь занимаюсь. У меня был фарш. Ну, вы видели, да, я показывала вам, когда я его купила. И стою, и я вообще не понимаю, что мне с ним делать. Голубцы были, тефтели были, по-флотски были. Скажите, блинчики с мясом были. Котлеты вообще уже были 100 раз. Что мне с ним делать, с этим фаршем? Туда-сюда уже ломала, крутила. Потом смотрю, у меня есть грибы. Тоже покупала. Марк, хочу, буду готовить. Хочу, вот, чтобы были у нас всегда дома грибы. Лежат уже, я не знаю, уже скоро почти неделя. Думаю, ага, стоп, у меня есть грибы, у меня есть тертый сыр. Вот у меня есть фарш. Сделаю-ка я, наверное, зразы. Типа что-то зразов с грибами. Вот, единственное, что у меня нет сухарей. Ну ладно, я думаю, это не принципиально. Как бы добавила сюда лук, ну, этим блендером измельчила лук, специи, немножко манки, чтобы они были такие повоздушнее. Все. Вот, ну, посолила, поперчила. Сейчас буду формировать зразы, ну, как обычные котлеты, я так понимаю, внутрь начинка, обжаривать. Вот, и все же что-то новенькое.
Вот, здесь уже пасту сварила, потому что если вдруг придет Валерий, то там может быть с тунцом или с чем-то, что было что-то. Вот. Ну, а вот буду сейчас готовить. А на улице у нас тем временем, у нас сейчас 5 часов вечера. Целый день. Такая вот картина. Вообще, я смотрю, везде дожди идут. Как-то так. Я не против. Вы не подумайте. Вот просто констатирую. И наш собиратель влаги работает нон-стоп. Видите, он зеленый. Он сам включается, он сам чувствует процент влажности, сам включается, потом сам отключается. Вообще хорошая вещь. В таких случаях, вот как у нас, когда ты живешь в каком-то влажном климате, это, конечно же, прям спасение какое-то. Так, буду сейчас формировать. Вот у меня досочка. Буду сейчас формировать мои зразы, обжаривать и уже никуда не спешить. Потому что вот эти заготовки, когда делаешь, хочется побыстрее сделать, все перемыть, потому что куча посуды, куча каких-то гаджетов. Вот этот беспорядок на столе, когда мало места, конечно, он очень расстраивает. Вот так вот. Все, формирую, обжариваю и все. И потом я свободна. Очень люблю пластиковые ложки вот эти. Господи, я их обожаю. Это икеевские. Это было куплен этот набор, когда мы только приехали. Мы заехали в эту квартиру. Первый день. Здесь же ни ложки, ни вилки, ни чайника. Вообще ничего. Вот просто вообще ничего. На окнах просто грязная тюль была. И шторы. Прям я не знаю, сколько им лет было. Вот они тут делали типа ремонт. Фирма, у которой мы сняли, они делали ремонт и даже вот не снимали. Вот это ужас, который был. И все, больше, ну, тут вообще просто ничего не было. И мы вот это хотя бы необходимое купили тогда. Вот эту вот пластиковую посуду. И то были рады без памяти. Один глубокий сотейник. Такой вот этот глубокий, потому что, ну, типа сковороды вок, да? Потому что, знаете почему? Потому что она была глубокая, вот такой формы, большой объем, и в ней можно было готовить, как я решила на тот момент, и первое, и второе. Да, вот так вот было. Пока. Потому что когда нужно все, не подушки. Были у нас 2 пледа наших. Это я брала в дорогу, когда мы выезжали с Киева. Вот подушки там, вот эти мягкие диванные были. Вот и к чему я веду, что очень люблю. Муж психует, грозится выкинуть их, когда увидит у меня в чашке. Это вообще... Ну, я очень люблю. Я не люблю этот металл в руках. У нас тем более сейчас столовые вот эти приборы, они очень дешевые, очень. Вот в Экшене мы их брали, вот тогда самые дешевые. Опять-таки, и потом тоже были рады им, прям, потому что уже пластиковыми вилками неудобно пользоваться. И использовать вот эту ложку как столовую тоже неудобно получается. Вот так вот. Что большие они какие-то получаются, но с другой стороны, ладно. Девочки, только что, буквально вот только что. Как раз, знаете, темка для разговора подвернулась. Думала встретиться с вами, когда уже их приготовлю. Вот прочитала только что комментарий, что: Виктория, зачем вы кичитесь брендами, типа там тушь Шанель, очки Гуччи. Типа здесь в Европе это не принято, здесь в Европе типа это вообще порядки вещей, здесь никого ничем не удивишь. И через слово смеющийся смайлик. Я не пойму, что смешного. И самое интересное, мне хотелось бы написать, тушь Шанель, очки Гуччи, а дальше список, чем я там кичилась. Вот и все. То есть это все, что за полгода я показала, и это все, то есть мне было поставлено в упрек. У вас вообще в стране война, зачем вы вообще все это показываете, эту несчастную тушь Шанель, которую я хотела и которую я вообще купила по скидке. И человек пишет, что в Европе этим не удивишь, сама себе противоречит. Видимо, ее саму это цепляет, больной вопрос, который она почему-то решила вынести как бы в формат моего осуждения. Я даже не знаю, девочки, как вам сказать, за сколько я ее, за 30, по-моему, с чем-то евро я ее купила, эту тушь.
где мой сыр? А предыдущая тушь у меня была, по-моему, Dior. 1,5 года или 2, девочки, она у меня прослужила. Наверное, 2 точно, потому что с меня такой визажист, что мама дорогая. Я очень часто, я очень редко наношу тушь. Ну, вот прям очень редко. Вот, и мне хотелось, потому что я слышала хорошие отзывы, хотела попробовать. Очки, это вообще так, а что мне очки? Пойти в Переходе купить или что? Странные вещи какие-то. И будто бы я не в Европе нахожусь, и будто бы я раньше здесь не была, и будто бы не вижу, в чем люди ходят, что люди покупают, сколько народу находится в этих магазинах, в магазинах одежды хороших брендов. И будто бы не вижу, как здесь ходят именно красивые, ухоженные женщины, в какой они одежде ходят, какую они косметику, какие они парфюмы покупают, чем от них пахнет. Что эти магазины, извините, они не пустуют, вообще не пустуют. Это вот для вот этого менталитета, вы знаете, вот странное какое-то. Вот она сама сидит и сходит, тут тебе говорит, что никого не удивишь, тут себе сидит, ее это цепляет и желчью исходят. Вот зачем вы показываете? Вот у вас в стране война. Ну только что нам? Служи пить или что? И к слову сказать, вот, может быть, у меня, понятное дело, здесь новые появляются зрители. Я для чего и выставляю как бы видео со старого канала, что мы в Украине жили хорошо. У меня муж и днем, и ночью работает, и у него всегда было в приоритете обеспечивать семью. Вот, насколько он может это делать. Вот, как бы, это не то, что я сейчас там дорвалась до того, чтобы купить себе за год тушь одну. Или очки, извините. Ну, не знаю, у меня просто, честно, нет слов никаких. Такие вещи читать. Вот очки и все. Понимаете, и человеку больше сказать нечего. Тушь Шанель и очки. Все, потому что у меня больше чего-то и нет. Больше ничего такого не показывала. У меня нет чемодана косметики, как показывают другие блогеры. Там, где что хочешь, как бы, каких хочешь. У меня косметичка, у меня вообще смешно. У девочки есть 15 лет. Лучше косметичка и больше ассортимент, чем у меня. У взрослой тети, извините. Вообще, странные вещи смотрят. И я не знаю. Я не знаю, что с женщинами сейчас происходит. Девочки, я вот читаю, когда вот у меня, понятно, время от времени вот такое же появляется, всякое разное. Я просто благодарю Бога и благодарю вас, моих адекватных зрительниц, прекрасных, щедрых на такие прекрасные слова, на прекрасные комментарии, на прекрасные комплименты. Я благодарю Бога, что вы у меня есть, что вы у меня есть такие, потому что в это время быть такими, вот какие вы у меня, вот большинство, ну те, которые пишут, я сужу, конечно же, по вам, которые постоянно мне пишут, это роскошь, это роскошь. Мир настолько утоп в злобе, в ненависти, и женщины в этом преуспевают. Женщины больше, чем мужчины, ненавидят других женщин. Я смотрю по комментариям, сколько и у себя, и на других каналах. Главное желание, вот читаешь, какие только оскорбления выписывают. Вот в словах, вы понимаете, читается в этих комментариях желание, просто элементарное желание сделать больно. Вот все, что движет людьми, это просто написать какую-то ужасно неприятную вещь, ударить по больному, задеть, понимаете? Но просто желание сделать больно. Эти женщины чьи-то матери, они воспитывают детей. Я просто представляю, что они им прививают. А потом эти дети, вот почему сейчас буллинг страшенный в школе, ненависть. Что творят? И опять-таки девочки преуспевают в этом. Девочки издеваются над сверстницами с особо изощренной жестокостью. Ну, я не знаю, нельзя такими быть. И вот это то, что мы видим, я еще раз повторюсь, уже жестокость более, вот когда уже серьезная преступность с ножами, это же все то же самое, просто это уже на шаг дальше.
тоже вот когда люди наносят, ну, преступники, у них тоже единственный мотив это сделать больно. Вот как у нас с нашей девочкой, украинкой в Америке, да, этот чувак сидел, негр сзади. Что, он знал эту девушку? У него какая-то была личная неприязнь? Нет. То же самое, как зрители в интернете сидят, смотрят видео просто, и они жутко ненавидят, и сидят, строчат какие-то гадости, просто им хочется ну, сделать неприятно. А была бы возможность, наверное, тоже поубили бы, понимаете, если бы понимали, что за это ничего не будет. Точно так же он накинулся, потому что вот просто ему так захотелось, он просто испытывал ненависть. Вот точно так же. Это мир, ну, страшный сейчас, и мне на самом деле... Вот я смотрю, вот это Диана сейчас, вот Самвела племянница, да, они с мужем уехали. И я читаю комментарии, у меня дыбом волосы, дыбом. Просто, ну, это же ужас. Что там пишут, что желают, как это все комментируют. Ну, нет слов. Это очень страшно на самом деле, жить сейчас в этом мире и пытаться как-то... что-то показывать, с чем-то делиться. Ну, я не знаю. Не знаю, это нужно такой броней обладать. Не знаю. Или чтобы тебя смотрели миллионы, там, иметь соответствующее какое-то, конечно же, зарплату, чтобы уже было пофиг. Как бы даже не читать комментарии. Эти, ну, я не знаю. Просто человек поделился, ни у кого ничего не просит. Никто ничем, ее же никто не содержал, эту Диану, никто ничего. Кому какое дело. Все, готовятся девочки, эти, которые были в центре, вон, как всегда, поджарились. Ну, я такие люблю. На вид, как обычные котлеты. Буду надеяться, что они будут вкуснее, потому что тут ни грамма нет хлеба. Вот, и все же с начинкой сырной. Надеюсь, они будут вкусные. Хотя бы немножко какие-то пикантные. И вообще вам скажу, как почитаешь, вот как украинцы уже всем надоели, как уже то, как уже все, ну, не знаю, у меня такая обида за наших людей, сумасшедшая, правда. Хочется вот просто орать уже, вы заканчивайте, давайте эту войну, потому что как только заходят, то чисто гипотетически такие возможность завершения, то есть приближение какого-то мирного договора, очень много европейских лидеров сразу, понимаете, озвучивают такие вещи, что ты начинаешь понимать, что они вовсе не хотят завершения этой войны. Им любыми способами нужно, чтобы она продолжалась. Такое ощущение, что это выгодно всем, кроме обычных, простых украинцев. Вот так вот. Украинцы просто стали разменной монетой. Заканчивайте эту войну, и люди с удовольствием поедут домой. Только большинству ехать-то некуда. Люди стали бомжами, просто без ничего остались. Это я молчу еще про то, что сколько людей погибло, и сколько людей стало калеками, и вообще караул какой-то. И так говорить о людях, как, я не пойму о ком, знаете, как, не знаю, мне кажется, животных сейчас больше любят ли это, уважают, нежели люди людей. Не по своей воле. Раньше разве люди, ну, вот так массово уезжали со страны? Да никто не уезжал, все было прекрасно, все было чудесно, все было просто супер. Жили себе, они тужили, работали, строили планы, воспитывали детей, ездили себе в отпуска. Сейчас выгнали людей из домов, одних поубивали, у вторых поразбивали все, третьих просто вынуждают сейчас уезжать, потому что это сейчас, ну, не знаю, охота какая-то на людей просто со всех сторон. Вот. И люди должны еще в чем-то оправдываться. И их тут еще должны попрекать за каждый, я не знаю, за каждый метр, по которому ты ходишь. Люди все работают, все платят налоги, все ну, живут свою жизнь, так а что делать? Ну что делать людям, прикажете? Караул, не знаю, меня это, конечно, меня это шокирует все. И даже не представляют, вот в Европе такие, это вам не Украина. Такие прям интересные какие-то, знаете, комментарии, что это вам не Украина, хихи, ха-ха. А вы вообще давно были в Украине?
Вот. Ну, были бы до войны, бы побывали, посмотрели, как у нас, на каком уровне у нас сервис вообще в Украине, на каком уровне у нас взять, я не знаю, там рестораны, кухня, обслуживание. Вот. Я молчу вообще про сферу красоты и все остальное. У нас люди работали, открывали бизнесы, зарабатывали нормальные деньги, платили адекватные налоги. Все было прекрасно. Ездили, отдыхали себе. Все можно было, документы сделать, извините, пожениться, развестись, все, открыть карточку, закрыть карточку. Все можно сделать, сидя на диване, я вам скажу. Интернет провести то же самое, только свистни. Провайдеры еще будут драться за тебя, прибегут, сделают тебе все под ключ. Вручат тебе пароль только, и все. И любая другая какая-то, извините, нужда, она решается на раз, два, три. И в больницу тебя заболело что-то, пошел к врачу, нашел специалиста, ты в тот же день к нему попал. А не ждать по 3 года, когда ты уже сдохнешь там. И наши врачи сейчас, я вам скажу, очень востребованы. Наши, извините, IT тоже, вот эти все специалисты, ребята, они тоже все очень грамотные, все умные, все талантливые. И кто что имеет против Украины, я не знаю. То, что у нас вот так вот как-то обстоит все, то, что мы стали разменной монетой, ну мы же в этом не виноваты, люди. Откуда мы знаем, что там, как и почему? Это что у нас кто-то спрашивал или кто-то, не знаю, там... Или мы решали какие-то моменты, или продолжаем решать. Я вас умоляю. И продолжать вам, обычным людям, наезжать на таких же обычных людей, это вообще, мне кажется, как минимум странно. Вы еще не знаете завтра, в какой ситуации останется, ну, я имею в виду даже взять людей из других стран. Потому что женщина мне писала на польском языке. Откуда я знаю, кто она? Может, она косит под поля, под польку, откуда она там сама, я не знаю. Вы еще никто не знаете, что завтра будет с вашими странами. И вы не представляете, как это ужасно, когда ты и в своей стране не можешь жить, и тебя гоняют по всему белому свету. И ты просто ни в чем не виноват. Ты просто хочешь детей своих спасти и сам тоже еще дожить тот участок жизни, который тебе осталось, там не знаю сколько, чтобы хотя бы более-менее, чтобы оно не летало над головой, и бояться, что прилетит сейчас в окно. Вот. И за сыновей и за мужей то же самое. Не знаю вообще, как можно быть такими бесчеловечными и как можно быть такими жестокими. У меня просто в голове, честно, не помещается. Да, понятно, что иммигранты никогда никому нигде не нравились. Но не мы первые, не мы последние, я скажу. И у нас люди не настолько ужасные, вот, чтобы можно было вот так вот, знаете, гонять их по всему миру. Такие слова отпускать в наш адрес. Мне вот это 50 лет. Вот скажите, оно мне вот это надо, вот это все. Вот это вот все. Когда дома у меня, извините, прекрасная квартира, что мы с мужем уже столько поколесили за свою жизнь, столько начинали все с нуля. Уже думали, наконец-то уже будем просто жить, учить Марка, уже будем учить, ездить себе потихонечку где-то там отдыхать и все, спокойно. Извините, переходить уже в этап зрелости, вот, возрастной. Вот. Нет, мы вот это вот сейчас мотаемся, вот это все, этот весь, каждый день это стресс, каждый день. Чтобы кто-то, кто даже понятия не имеет, что такое война, вот, что такое остаться на улице, вот как моя мама в таком возрасте, сидела у себя в квартирке, понимаете, и в теплой, уютной, вот, и не зная еще просто, что это даже такое, приблизительно. Сидел, попрекал в чем-то и комментировал, тем более еще говорил, как вы надоели. Иногда хочется, правда, чтобы увидели побольше людей, побольше стран на самом деле, что это такое, с чем нам приходится сталкиваться, столкнуться нам пришлось, вот, чтобы они хотя бы хоть немножко поняли вот всю суть происходящего.